Выяснилось, что очень вероятная причина стучка двигателя вот эти вот шайбочки, пружинки, которые справа лежат, крайние. Вот. Выложил эту информацию человек на Prado клубе, на Land Cruiser.ru. Вот. В связи с чем закупился запчастями и решил их поменять. Для замены вновь был снят впуск, разобраны бошки. Буду менять сразу на обоих распредвалах, выставлены распредвалы по меткам. Там вот с внутренней стороны две меточки есть. Их сложно сейчас показать, увидеть. Но они там есть. То есть выставил распредвалы по этим меткам. Два маленьких углубления на обоих шестернях распредвала. Вот их они выставляются друг напротив дружки. Шестерня распредвала блокируется вот таким винтом, чтобы пружинку не задействовать. Вот. И после этого можно откручивать крепление распредвала и вынимать его оттуда. Чем я сейчас и займусь. Стопорная новая, пружинку новую и внутреннюю пружинку тоже новую. Плюс там вот видно какое-то забитое чем-то канал масляный. Ну вот, вынул кусок герметика из канала этой шестерни. Как он там оказался, очень интересный вопрос, как он проскочил через маслозаборник, через масляный фильтр, прошел по каналам. Прям это интересно, интересно. Логичным образом поменял пружинки и на правой голове. Постели распредвалов вроде бы чистые, без задиров. Сейчас смажу постели маслом, поставлю распредвал по меткам и буду собирать. Метки обратно выставлял с помощью такой приспособы, с помощью зеркальца. По-другому разглядеть там что-то не получается напрямую. Ну и, судя по всему, небольшая победа. Движок разогрет до рабочей температуры. Проехался я по городу минут, наверное, 20, чтобы хорошо его прогреть. На улице градусов, наверное, сколько там показывает термометр. 31 градус на улице. Движок, в принципе, прогретый, я считаю. Такой стучок. Стучок полностью пропал. Так вот стал работать двигатель после того, как я заменил в нем пружинки распредвалов обоих, и левого, и правого.